Сегодня Святая Церковь празднует последнее воскресенье перед Рождеством Христовым. И вы слышали сегодня Евангелие, в котором перечисляются люди святые, которые идут от Адама. Потому что в Луки еще будет читаться Евангелие, когда идут от Христа и опять доходят до Адама. Почему? Потому что нет другого имени под небом, сладчайшего ко имя Иисуса Христа. Но Он Бог, а в то же время истинный человек. И нужно было показать человекам и идеям особенности, которые отверглись Христа, и нас, нам с вами то, что мы имеем ходатая перед Отцом Небесным, которого никто нигде же не видел, то есть Бог. И Бог не шел на землю, но уже в образе человеческом, для того, чтобы нас посадить одесною Бога Отца возле себя. Много святых людей. Но есть особенно обдарованные люди, которые, как говорят, архиепископ Аверки и Татуши Иоанн Блатоуст и другие святые, что есть такие люди, которые дают возможность спастись другим. Поэтому серафим Саровский говорит, ⁇ «Стяжи смирений вокруг тебя тысячи спасутся ⁇ Самое главное ⁇ послужить человеку не соблазным, а послужить человеку примером образа христианской жизни. Все люди грешны, нет такого человека, чтобы не согрешил. Но Господь не помнит наших прежних грехов, если мы исповедуемся, если мы каемся, если мы изменяем свою жизнь лучшее, на примере и царя пророка Давида, и Марии Египетской, да и тех святых, которых мы сегодня живем вместе с ними, и уже тех, которых церковь прославила. Поэтому, дорогие братья и сестры, мы всегда должны помнить, что горе тому человеку, через которого придет соблазн. Но превратит той человек милость в глазах Божьих, который приведет ко Христу одного хотя бы грешника, кающегося, покрыт множество грехов. Поэтому Святая Мать Церкви всегда наполняет Царство Небесное нашими с вами душами, потому что церковь, которая не имеет святых, это не церковь, это соборище, которое колеблет ветер, но не имеет ничего общего с Богом. Они не имеют тех ходатые, потому что много может молитва праведника. Поэтому, дорогие братья и сестры, мы сегодня живем верою в грядущего Мессии. Мы уже знаем, что он есть. Мы знаем, что Он уже пришел. Мы знаем, что Он скоро придет во славе судить живых и мертвых. Но сегодня, когда мир лежит во зле, когда всякого рода старается соблазнить нас из жизненного пути, увести и друзья, и знакомые, и незнакомые, все те, кто не принадлежит церкви. Сегодня посеяли в разу календаре, в религиозных отношениях, Забыли о том, что едино на потребу. Если человек разделяет общество, это человек от сатаны. Тот человек, он не имеет ничего общего с Богом. А человек, который соединяет, делает едино стаду. Христос сказал нам, что будет едино стадо и един пастырь. Вот эти пастыри. Вот этих людей нужно слушаться, если они заслужат своего внимания в вере и благочестии. Мы сегодня взываем святым отцам, потому что Евангелие перечисляет их, кто они? 14 родов до переселения, 14 после переселения, и от переселения до Христа это таинственное число 14 который говорит о том, что пришло время полноты времени и спасения нашего. Поэтому и мы сегодня постараемся быть в родословной царей, святых, пророков, быть в родословной царцами. Но самое главное, дорогие братья и сестры, не будем терять веры, не будем отчаиваться. Да, сегодня тяжело. Сегодня ненавидят нас. Почему? потому что вы соль зем... свет мира и соль земли. Поэтому святых не любят. Вспомните, как Христос совершал и в жизни Филарета, казалось бы, собратья, епископы и священники, как его не любили за то, что он был примером для всех. Он среды и пятницы не нарушал, не был многословным, он читал постоянно Евангелие и творил дела милосердия. Зато изгоняли его из общества лукавого, потому что мир будет ненавидеть вас. Будем молить и просить, чтобы все милости Господь сохранил нас на жизненных путях и вписал нас, как я уже сказал, в родословную Христа. Быть внуками Адама, быть сынами царя пророка Давида, и быть наследником Царства Небесного. Благословение Господне Спасибо. да хранит вас.